За поддержку канала на Бусти спасибо Ананасику. Я приветствую тебя, Чумба, с тобой Рабаши. Биологический отец Ичиго, я не о Айзене, а о Исине. Как Куба правильно прописал отцовский образ, а также роль Исина в истории. Приятного тебе просмотра, я начинаю. Акцентировать внимание на личные истории персонажа я особо не буду, ты и сам все прекрасно знаешь. А если нет, настоятельно рекомендую тебе посмотреть 3 последние серии 2-го сезона Блича. Основные тезисы из биографии. Исин является не только капитаном 10-го отряда, командуя своим лейтенантом Рангику и офицером Тошира, но и лидером клана Шиба, на тот момент являющимся одним из 5 благородных семей, у которых была власть вмешиваться в дела сообщества душ и даже Совета 46, ибо клан Шиба по статусу не уступал тем же Кучики и Шихоуин. Точной причины их изгнания из благородных кланов не было, но думаю, несложно догадаться, что это произошло из-за дезертирства их лидера на тот момент, то есть Исина, и случая с пуцификацией Каина. Семейный герб клана Шиба — это смывающий небеса водоворот. Какие именно задачи выполнял Исин на посту лидера своего же клана, неизвестная часть истории. Можно предположить, что он также отлынивал от своих обязанностей, как это было и в должности капитана Гютей-13. Когда он тырился от Рангику, а всю бумажную работу скидывал на Тошира. Да, он тот еще лентяй и оболтус, однако его характер и личность притягивают людей, и не зря. Ибо на Исида уж точно можно положиться, ведь несмотря на его статус лидера благородной семьи, капитана Гютея, он простой и открытый человек. Основные тезисы истории следующие. Инцидент в городе Наруки, где 20 лет назад Айзен ставил опыты по пустификации, встреча с Белым Пустым, а также с Масаки, начало романтических отношений, спасение будущей жены и тем самым дезертирство. Все достаточно просто, коротко и ясно. Что же касается его личных предпочтений, его можно назвать благородным по неволе. Как я уже говорил ранее, от него вообще не веет представителем благородного клана. Всю свою работу он старался скидывать на подчиненных, от обязанностей он отлынивал и позволял себе вот такие вот вылазки в мир людей без приказа. На его простоту по рамкам аниме указывает его спектр эмоций. Он энергичный, веселый, с широкой улыбкой и громким голосом. Бьюсь об заклад, что даже его капитанский чин достался ему также не по его желанию, а по социальной нужде, ибо капитанами также были и другие представители благородных кланов, например, того же клана Кучики и Шихоин. Вся эта власть, социальные обязательства, межклановые распри и каша, которую варит Айзен и Совет 46, для Исина лишь бремя. И именно это трактуется его историей. Поняв это, ты легко осознаешь, почему Исин даже не задумывался лишиться не только своего статуса, а вообще запечатать всю свою силу синегами для обеспечения Масаки спокойной жизнью. Он ни капли не жалел о своем решении и раскрылся как личность и как персонаж именно со своей будущей женой. И это замечательный пример приема, который Куба проделал как с сыном, так и с отцом, вне зависимости от глаза хейтеров. О чем я говорю? Ну, посудите сами. Мотивация Ичиго и его конечная позиция в истории многим не понравилась. Были слышны возгласы: где титул, где статус, ты шо, не стал Хохаге? Нет, ему нужна была спокойная и семейная жизнь, вне зависимости от его уровня сил. Но откуда взялся этот прием? Конечно же, от отца. Исин, обремененный статусами, легко отринул их, открыв частный медцентр, помогая людям, живя спокойной жизнью с любимой женщиной и детьми. Ичиго, имея огромную мощь, продолжил дело отца, живя с любимой женщиной и сыном. Все циклично, конечная мотивация и жизненная позиция отца и сына близки, даже очень близки. И именно это нам хочет донести автор манги. Яблоко от яблони. Что же касается его роли отца и родителя, он не сильно себе изменяет в общении с дочерьми. Постоянно шутит, смеется, громко говорит и точно не даст в обиду своих дочурок. По отношению к Ичиго же он частенько нападал на него, конечно же играясь, утверждая, что тем самым Ичиго стал бы сильнее. Его роль в позициях отец-сын прослеживается просто замечательно. Куба не берет родителя как опекуна, покрывающего тотальной заботой ребенка, вовсе нет. Роль Исина больше поддерживающая. Он дает своему сыну возможности для развития, а также допускает ошибки, давая Ичиго наступить на грабли ради жизненного опыта. Исин появляется в сюжете сам, когда Ичиго поломан. Например, отчаяние после сражения с Гином. Папка помог и поставил на ноги. Отчаяние после отнятия сил подчинения. Папка и компания помогли. Отчаяние после изгнания с дворца Уэцу.
также папка помог. Я просто кайфую от того, как Куба сохранил отцовскую роль в ее правильном исполнении, и все это ненавязчиво для сюжета, так и для главного героя. Сын всегда равняется на отца, но чем же обладает второй? Исин обладал своей прайм-версией именно в должности капитана. Со временем его навыки заржавели, а уровень Риацу понизился. Ну, конечно, 20 лет не быть синегами. По общему уровню способностей, я думаю, тебе и так все ясно. Он мастер кидо, сюнпо, хакуда, опытный фехтовальщик и так далее по списку. Куда интереснее взглянуть на его занпакта и его способности. Имя меча Энгетсу, губительная луна, сочетается с Зангетсу Уичига, ибо по сути сила в рыжем это частица силы типа Риацу от батьки. Однако Занпакта все же отличается, как минимум тем, что он огненного типа. Шикай. Команда высвобождения сжечь. Форма меча остается прежней, однако весь он покрывается пламенем и атакует им же. У Шикая есть одна примечательная особенность, которая позволяет сделать правдоподобную теорию о Банкае, но об этом позже. Так вот особенность. При ранении Ишин может взять свою кровь и выплюнуть ее на свой меч, выпустив большое количество огня из меча, увеличивая атакующий потенциал. Ну и конечно же Гетсуга Теншо. Лунный клык, пронзающий небеса. Впервые Исин показал ее в сражении с Айзеном, также упомянув и завершенную Гетсугу. Банкай же является нераскрытым, информация, которая известна по нему. Со слов Айзена, он сильно нагружает тело пользователя, поэтому в раненом состоянии использовать его нельзя, либо просто-напросто опасно. Комментарий Исина на этот счет отличается. Обильные раны не позволяют ему правильно фиксировать Риацу, поэтому Банкай не может активировать в таком состоянии. Моя теория основывается на особенности Шикая с кровью Исина и усиления атаки. И комментария Майзена, конечно же, про нагрузку на тело. Что если Банкай Исина — это свеча? Самое испепеление с огромной разрушительной мощью, контроль которой основывается на фокусировке и полном обуздании собственного Риацу. Отчего изначальные раны, конечно же, будут препятствовать безопасному использованию Банкая. Это схоже с Банкаем деда, который сжигает все вокруг. Однако у Исина температура фокусируется в самом его теле, отсюда и нагрузка на него. Свое мнение и теорию, конечно же, ты можешь написать в комментарии, думаю, многим будет интересно почитать. Ну и последний момент касательно завершенной Гетсуги Теншоу. Я не верю, что она и есть Банкай Исина, однако нам неизвестно, освоил он ее или нет. Но впервые именно он заговорил о ней, рассказав нюансы, как можно обучиться ей, и что твой Занпакта будет отвергать и сопротивляться этому. Я не думаю, что Исин так элегантно прописанный в отцовской роли, имея завершенную Гетсугу, заставил бы своего сына ценой его сил использовать ее. Так что я ссылаюсь на то, что он все-таки ей не обладает. Но это опять-таки лишь мои мысли, которые истиной могут и не являться. Поживем, увидим. Ну а теперь главная часть видоса. Его оценка. Чем больше лайков, тем больше контента по тайтлу. Поэтому не проеби свою возможность. А если ты ярый фанат Блича, то приглашаю тебя в плейлист Блич «Все обо всем». Он будет твоим домом, да и вообще родным местом. Благодарю тебя за просмотр и буду рад, если ты присоединишься ко мне и моему каналу. С тобой был Рабаши, спасибо и пока. Чумба. А чумбам-шейхам, юзающим Банкай по КД на моих стримах-аукционах, отдельная благодарность. Ники вы видите сами.